сначала стреляли в стекла, а потом могли начать стреляться между собой за переделом сверхвлияния. Мы не можем такого просто допустить, поэтому и влияем на эту ситуацию. Но есть более такая вообще ситуация, которая, честно говоря, ну, вызвала мое возмущение. Значит, есть... Бывшие сотрудники, да, вот Павленко, слава богу, Алексей Григорьевич вернулся, отходил он временно, вот, который создает э, предприятие, вот, предприятие, и обещая перевозчикам, будет такая, ну, лица, которые обладают автобусами, вот, он им обещает за сумму от 500, там, я не знаю, до 700 гривен, выдает им лицензионные карточки и они осуществляют так называемые нерегулярные привозы. На самом деле мы все это понимаем, что людей берут и по остановкам, и с бордюра, и останавливаются, все мы это знаем, что мы будем скрывать и так далее. То есть он элементарно хочет завести этих людей в какое-то маломальское правовое поле, хотя, естественно, там есть это нарушение, но что мы получаем в результате? Мы получаем уже четвертое или пятое, регистрируемое предприятием Алексеем Григорьевичем, женой еще регистрировалось, с статутным капиталом по 100 гривен, в одном ноль. Мы имеем долги на эти предприятия, такие «Таранда Люкс», 176 тысяч гривен штрафных санкций, 65 тысяч, 117, это на протяжении 2013-2014 года. Вот сложите всю эту сумму, это деньги, которые не сплачены в бюджет. Что делать? Есть предприятие, фактически Укртрансинспекция останавливает этого автобус, он предоставляет лицензионную карточку, нет договора составляется, естественно, акт, составляется протокол, накладываются штрафные санкции. Штрафные санкции по закону должны накладываться на юрлицо, когда там накапливается достаточное количество штрафов. Просто это предприятие бросается, и регистрируется новое предприятие, куда переводится, и опять же людям выдают. Что мы имеем здесь? Мы имеем что? Поступление в бюджет не имеем. Улучшение качества перевозки мы не имеем. Вместо того, чтобы, используя свои юридические знания, говорить э, людям, а там порядка 100, пассажиров, вы можете, ой, 100 автобусов, которые э, находятся на этих предприятиях, посоветовать то, что объединиться в одно объединение, создать мощное предприятие и стать конкурировать э, на законных основаниях с пасс-сервисом, объединиться, сделать акции и выставить свои автобусы и выиграть этот договор, вот. мы... Он поступает вот таким вот образом. Тем самым, понимаете, получается деньги, эти отходят, когда бы, не доходят до бюджета, будем так говорить.